Минувшие выходные в Запорожье стартовало первенство города по футболу среди детских команд возрастной категории до 11 лет. Этот турнир является неофициальным первенством области среди спортсменов младшей возрастной категории. На старт соревнования в этом сезоне вышло 12 команд. Из Запорожья, Мелитополя, Днепропетровска, Орехова, ПГТ, Тамаковка и Бердянска. честь нашего города в турнире защищает футболисты Дю США 2005 года рождения. Несмотря на то, что бердянские ребята является на год младше своих соперников. Результаты, показанные воспитанниками Виталия Шачкова в стартовых играх, оказались хорошими. Дебютное выступление Запорожья принесло футболистам США две победы. В первой игре бердянские футболисты победили команду «Динамо Запорожье» 3-1, а во втором поединке дня переиграли еще одну запорожскую команду «Голкипер» 3-2. И если у юных бердянских футболистов ситуация с участием в областных соревнованиях слаживается успешно, то у взрослых футболистов из футбольного клуба «Бердянск» ситуация сложная. В ближайшие выходные на стадионах Запорожского региона стартуют игры областного чемпионата. Согласно жеребьевке, футбольный клуб «Бердянск» свой стартовый поединок должен был провести в Запорожье против мотора. Но финансовое положение дел в нашем клубе плачевное. Из-за отсутствия финансирования наш клуб может в этом сезоне впервые за многие годы отказаться от участия в чемпионате. Руководство от бердянского клуба в данной ситуации ищет возможность исправить положение дел и просит помощи у небезразличных к бердянскому футболу людей.